Богат и разнообразен мир насекомых суши. На лугу и лесной поляне вьются пестрые бабочки. Жучок Божья коровка в большом количестве уничтожает вредных насекомых. Перелетая с цветка на цветок, пчелы собирают сладкий сок и цветочную пыльцу. А это похожий на пчелу шмель. Зеленого кузнечика не сразу заметишь в траве. В лесах много муравейников. Главная пища муравьев – насекомые и их личинки. Насекомые живут не только в лесах, но и в степях и пустынях. Быстро передвигается по песку жук-скарабей.